ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Родители воспитанников детсада номер 31 настаивают на тщательных проверках учреждения. Ремонт группы, покупка столов за свой счет, пренебрежение к нормам санпина, когда на одного воспитателя не 24 малыша, а почти 30. Бывает, деткам-новичкам не хватает шкафчиков для одежды, поэтому ее предлагают складывать на стульчики. Все это мамы и папы терпели 2 года. Ведь еще на первом собрании заведующая всех уверяла, не надо обращаться в управление образования, она всегда готова к диалогу. Выполнение некоторых обещаний ждут по сей день. Нам говорили о том, что вы можете, мы даже устроим день, когда вы можете прийти и попробовать кухню, что кушают наши дети. Соответственно, 2 года уже прошло, мы до сих пор еще ни разу не пробовали, но запах из кухни, оставляет желать лучшего. Отдельного внимания удостоены кровати в спальне. Ножки рассыпаются, сама мебель сломана пополам, отходит отделка. Под вопросом стирка и обработка одеял и подушек. Также родители жалуются на плесень на потолке и стенах группы. Ужасное состояние столов. Один из родителей попытался обратиться к заведующей с просьбой выделить нам либо денежные средства хотя бы на линолеум, либо закупить нам этот линолеум, и мы бы его постелили. На что мы услышали в свой адрес очень много нового, интересного. И нам было сказано, как мы вообще посмели обратиться с такой просьбой. То есть, пожалуйста, вот сами как-нибудь. Они выкрутились, сделали ремонт, но так как крыша протекает, то все труды быстро сходят на нет. Почему нельзя ее починить? В нехватке средств сомневаются. Ведь летом детсад закрывался на ремонт, но его результат неудовлетворительный. Крыша не сделана, зато сделан ремонт в кабинете руководителя и в конференц-зале. Был сделан ремонт, правда, не знаю, какими силами, кто выделял, но факт в том, что налицо есть ремонт в этом помещении, а крыша не сделана. Кроме всего прочего, родители возмущены хамским отношением заведующей. Сделанный ремонт она называет безвкусицей. Говорит, среди инициаторов нет дипломированных дизайнеров. Позиция радикальна. Требуют содрать новые обои со стен. На днях мамы из родительского комитета вновь пообщались с руководителем. Диалог записали на диктофон. Послушайте меня, я здесь руководитель. И здесь всем руковожу я. И вот каким цветом даже покрасить стены. И даже где забить гвоздь. Вы поняли меня? Вы не слышите меня? Я еще раз вам говорю. Здесь руководитель я. И за все отвечаю я. Нравится вам это, не нравится? Но может быть, детские подарки новогодние к вам прийти выбрать? А может быть, да. Как нам это сделать, нашим детям? Вот именно прийти, конечно. А как вы думали? Я думала, что в принципе мы решаем это. Нет, все идет через руководителя. Это наши дети. Потому что, я вам скажу, тогда, извините меня, давайте тогда, как минимум, то есть подарками обеспечивают родители. Не сад, это не детский сад. Почему мы должны идти к вам и советоваться, какой подарок мы должны подарить своему ребенку? Скажите, пожалуйста. Потому что я могу вам дать отдельный совет, где надо покупать подарки, а где не надо. Родители активно защищают любимую воспитательницу своих малышей. Говорят, женщину пытаются выжить из учреждения. Это и стало последней каплей. Родительский комитет написал ряд жалоб в различные инстанции. Первые результаты станут известны на следующей неделе.